проект громадської приймальні народного депутата України Андрія Білецького, в якому бійці Полка Азов діляться з нами своїми фронтовими історіями та розповідають про сьогоднішню боротьбу. Тепер вже на цивільному фронті. Сьогодні ми поговоримо з бійцем першої сотні з позивним Фелікс. Для початку розкажи, будь ласка, скільки тобі років та з якого ти міста. Мені 21 рік, я з міста Луганська. Розкажи, чи тобі важко було в рідному місті проявляти свою проукраїнську позицію. Да, было достаточно тяжело. Нас было немного. Это были ультрас. У нас было человек, может, максимум 30. Милиция, СБУ, все были на стороне сепаратистов. Всячески нам вставляли палки в колеса, не давали нам ничего делать. Своими усилиями мы проводили проукраинские митинги вместе с рядом проукраинских организаций. Ну, это были незначительные собрания людей, э, где-то по ну, 300-500 человек это был максимум. Расскажи про свое життя до подій на Сходе. Чем ты занимался? До всех этих событий я учился в университете на факультете иностранных языков. Я занимался спортом, входил на футбол, вел обычную студенческую жизнь. За какую команду ты вболеваешь та как долго? Болею за свою родную команду за Луганскую Зарю. В принципе, с самого детства как-то так сложилось, что я уговорил однажды отца пойти со мной на футбол, когда я еще был маленьким. Несколько раз мы с ним сходили на футбол. После этого я обратил внимание на Ультра э, ультрасектор, на ребят, которые активно поддерживали команду. Мне захотелось к ним присоединиться. И где-то с э, 2008-2009 года я уже активно тоже поддерживал команду вместе с ними. Когда ты попал в Азов, то как до этого поставились твои родные? В Азов я попал в середине мая 2014 года э, на тот момент. 1 мая мы с группой ребят выехали из Луганска, потому что нам поступила информация из на тот момент уже захваченного сепаратистами СБУ, что нас ищут. И нужно было очень быстро делать ноги из города. Мы уехали, через где-то две недели приняли решение, что нужно идти воевать. Выбор, в принципе, был очевиден. В Азове было очень много знакомых, по ряду проукраинских акций, в которых принимали участие до этого, поэтому не было никаких сомнений, куда идти. То есть в мае, приехав на Казацкий, буквально на следующий день мы уже уехали в Бердянск. В тот момент наша база находилась в Бердянске. Родители тогда остались в Луганске, и больше чем полгода они не знали, где я нахожусь. Я им говорил, что я работаю в Киеве. То есть узнали они, что я воюю уже в середине лета. Когда им удалось все-таки выехать из города, ну, я уже им все рассказал. Расскажи, какими были твои первые выражения на фронте, и то как тебе удалось побороть страх? Я был очень поражен. Тем кругом лиц, который там был, было очень много знакомых. Реально не ожидал встретить столько знакомых людей э, уже непосредственно на базе. До этого в армии я не служил, никогда не держал в руках оружие. Когда первый раз взял в руки автомат, просто эмоции зашкаливали. Ну, это что-то непередаваемое. Ну, в принципе, все люди, которые имеют отношение к армии, думаю, меня поймут. Те ощущения, которые ты чувствуешь, когда первый раз берешь в руки реально боевое оружие, это непередаваемо. Понятно, что страх был, не боится, только мертвый или глупый. Все понимали, что нужно выполнять боевую задачу, перебороть свой страх. И было страшно, но с этим справились как-то на морально волевых. Расскажи, какое была твоя специализация в сотне, то чему самая такая? В «Сотне» я был гранатометчиком, почему именно так, даже не знаю, так сложилось, когда э, на базу в Бердянск нам привезли первые, первую партию гранатометов, это было всего три штуки, э, как-то мне его выдали сказали, будешь гранатометчиком. Так и получилось, так и пошло. Какой момент из всех фронтовых ситуаций тебе наибольше врезался в память? Было много таких моментов, но самый запоминающийся, наверное, это первая боевая операция, это зачистка Мариуполя. Это первый боевой опыт, в принципе, был у всех, было очень страшно. Мне отдали приказ отработать из гранатомета по снайперской позиции. До этого на полигоне я из гранатомета не стрелял. У нас был очень ограниченный запас выстрелов. И получается первый, бо... первый выстрел я произвел именно в боевой обстановке. Но эта ситуация у меня, наверное, самая запоминающаяся была. Расскажи, чи изменились твои погляды на життя после войны? В принципе, такого, что именно поменялось, я не могу выделить. Я всегда был патриотом Украины, никогда не скрывал своей проукраинской позиции. Я понял, что такое боевое братство. Это люди, с которыми вместе ты воюешь, это реально реально твои братья, люди, на которых ты можешь положиться в любой ситуации. То есть, что бы это ни было, в любой момент ты можешь им позвонить, какие бы проблемы у тебя ни были, они всегда тебя поддержат, помогут все это решить. То есть, я обрел очень много новых, новых реально, реальных друзей. Чем ты занимаешься зараз? сейчас вместе с приемной Андрея Белецкого, еще с рядом бойцов, которые сейчас находятся в Киеве, мы ходим по школам, также занимаюсь деятельностью в ЦК «Киевщина». Ну, то есть занимаемся общественной деятельностью, которая на данный момент актуальна, то, что может сейчас принести пользу. Чи легко тебе было повернутися до цивильного життя после войны? Я довольно длительное время провел на фронте и порядком устал уже от той напряженной ситуации, которая постоянно там присутствует. Поэтому принял решение, что на данный момент нужно что-то изменить. Поэтому приехал в Киев. Дивляясь назад, через бы ты что-то в своем жизни? Наверное, нет. Это, я считаю, что это было правильное решение пойти воевать. Это обязанность каждого мужчины защищать свою страну. Поэтому So close.